В одном маленьком городе жил котенок Коржик, его братик Компот и их сестренка Карамелька. А еще много других веселых котят. Коржик, Карамелька и Компот. 3 кота. 2 кота. И 1 кошечка. Мяу. Путешествие на поезде. Однажды вся семья отправилась в отпуск на юг, и котята впервые должны были ехать на поезде. Поезд на юг отправляется через 15 минут с 3-й платформы. О, это про наш поезд говорят. А вот и он. Здорово! Миу, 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 миу. Добрый день. Здравствуйте. Вот наши билеты. Проходите, пожалуйста. Моя комната будет, тут. Ой, извините. Коржик, комнаты в поезде называются купе. У нас купе номер 5. Ух ты! Чур, я на самом верху. Смотрите, как я сейчас туда заберусь. Поезд не место для активных игр. А что же тогда тут делать? У нас есть журналы, игры и альбом с фломастерами. Котята прекрасно провели время в купе. И им очень понравились маленькие зубные щетки и тюбики с пастой, которые выдают пассажирам поезда. Станция Котейкино поле. Стоянка 5 минут. Давайте купим яблок, а заодно подышим воздухом. А папу будить не будем, пусть отдыхает. Поезд на юг отправляется через 1 минуту. Нам пора, котятки. Ой, а где Коржик? Смотрите, вон он. Коржик, ты почему убежал? Я не убегал. Я пошел посмотреть на этот поезд. Ты мог потеряться. Наш поезд вот-вот уедет. Как он может уехать без нас? Ой, подождите! Ну вот, уехал. И папа вместе с ним. Не волнуйтесь, котятки, мы обязательно что-нибудь придумаем. А давайте догоним папу на другом поезде. А если он поедет в другое место? Может, поедем на этой тележке? Качаешь ручку, и она едет по рельсам. Я в книжке читал. Это дрезина, вот только поезд на ней не догнать. Как я понимаю, вы опоздали на поезд. Я могу подвезти вас до следующей станции на машине. Но нам лучше поторопиться. Ой, спасибо, вы нам очень поможете. Поезда дальнего следования очень быстрые. И маме с котятами удалось догнать свой поезд в последнюю минуту. О, Еле догнали. Спасибо. счастливого пути! Да. Папа, наверное, так волнуется. Похоже, папа не так уж и волновался. Как же я славно выспался! Надо будет на следующей станции нам всем выйти и подышать воздухом. Ух, Котя, я боюсь, что кое-кто из котят может потеряться. Ну вот, не видать нам больше яблок. Я знаю, что надо делать. На улице мы не будем отходить от вас с папой. Честно-честно, обещаем. Ну, если так, то можно и выйти. Вот и хорошо. А сейчас время обеда. Мы идем в вагон-ресторан. В поезде есть вагон-ресторан. Здорово! Миу, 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 миу. Вот так котята поняли, что путешествовать на поезде очень интересно. Особенно, если держаться вместе. Ведь вместе всегда веселее. 3 кота, 3 хвоста, 3 хвоста, 3 кота, 3 кота, 3 хвоста.